И ветер победы ударил в лицо. Свободен еще один город, сжимается Брянское крепко кольцо. Фланг вражеской силы распорот. Вдоль фронта проносится добрая весть. Наш город свободен, а подвигу честь. И город родной, словно феникс, волшебная птица, ты из пепла восстал, из руин, и тобою по праву гордится каждый житель твой, каждый твой сын.